По пути Брежнева Рахмона хотят сделать дважды героем Таджикистана. Под обстрелом российских войск в Украине погиб гражданин Таджикистана. Министры обороны России и стран Центральной Азии обсудили вопросы нарастания военной опасности в Центральной Азии. В Таджикистане ужесточили наказание за сексуальное насилие. В Худжане предложили присвоить президенту страны звание Героя Таджикистана второй раз. С таким предложением выступили участники научно-практической конференции на тему «Опыт примирения таджиков и вопросы обеспечения политической стабильности в современном мире», которая прошла 22 июня в Худжанском государственном университете. В работе конференции принял участие глава Сагдийской области Раджабой Ахмадзода, об этом сообщает пресс-центр председателя области. Инициаторы обращения отмечают, что в текущем году празднуется 30-летие 16-й сессии Верховного Совета Таджикистана, на котором Эмомали Рахмон пришел к власти. С учетом выдающихся заслуг основателя мира национального единства, лидера нации Эмомали Рахмона, восстановления конституционного строя, строительства новой государственной системы и его огромной роли в строительстве независимого, демократического, правового и светского государства, достижения мира и национального единства, реализации стратегических задач страны, обеспечения единства, независимости Таджикистана и достижения тысячелетней мечты народа, просим высшие законодательные органы страны второй раз присвоить президенту страны, уважаемому Эмомали Рахмону, высшее звание Отечества, Герой Таджикистана, говорится в обращении. Эмомали Рахмон является единственным живым героем Таджикистана. Гражданин Таджикистана погиб при ракетном обстреле города Чугуй в Харьковской области. Тело 38-летнего Измидина Зайнидинова было обнаружено под завалами разрушенного кафе. Таджикистанца похоронили 23 июня на одном из местных кладбищ. Город Чугуев находится в 39 километрах от Харькова на правом берегу реки Северный Донец. В посольстве Таджикистана в Киеве подтвердили гибель Зайнидинова и сообщили, что он перебрался в Украину из России 2 года назад. Измидин Зайнидинов, уроженец сельского джамуата Навгилем города Исфары, Сагдийской области. У него осталась жена и 2 детей. В Москве прошла встреча министров обороны России и стран Центральной Азии. Об этом сообщает пресс-служба Минобороны России. На заседании приняли участие министр обороны России Сергей Шойгу, а также главы военных ведомств Казахстана Руслан Жаксылыков, Кыргызстана Бактыбек Бекболотов, Узбекистана Бахадур Курбонов и Таджикистана Ширали Мирзо. Стороны обсудили ситуацию с нарастающей активностью международных террористических организаций в Афганистане. Как сказал Шойгу, поводом для встречи стало нарастание военной опасности в Центральной Азии, активизация международных и региональных террористических организаций на территории Афганистана, в первую очередь Исламского государства, Ирака и Леванта и Аль-Каиды. Лидеры международных террористов рассматривают афганскую территорию в качестве базы для проникновения в соседние страны и создания разветвленной сети джихадистского подполья, пополняемого в том числе за счет переброски боевиков из горячих точек, добавил он. По его словам, необходимо усилить координацию между силовыми ведомствами государств Центральной Азии и России по противодействию международным террористическим организациям в регионе и сформировать единый подход к борьбе с указанными структурами. Российские дилеры почти распродали все запасы автомобилей, произведенных в Узбекистане. Новых поставок не ожидает, сообщает об этом аналитическое агентство «Автостат». В разных регионах Российской Федерации осталось несколько тысяч узбекских автомобилей, но самые популярные модели уже распроданы. Стоимость оставшихся Chevrolet Cobalt и Nexia взлетела до 26-28 тысяч долларов, отмечает автострада.уз. На вторичном рынке Москвы спрос на поддержанный Nexia в мае вырос на 15,73%. Продажами узбекских Chevrolet в России занималась компания Kelis Rus. Она фактически прекратила работу и закрыла свой сайт. Компания US Auto Motors остановила экспорт автомобилей в Россию в марте этого года в рамках соблюдения санкционного режима, введенными странами Запада против Российской Федерации после начала специальной военной операции в Украине.
Депутаты Маджлиса Намоиндагон Нижней палаты парламента Таджикистана одобрили поправки в Уголовный кодекс Республики Таджикистан, согласно которым ужесточается наказание за сексуальное насилие над несовершеннолетними. Отныне педофилам в Таджикистане грозит до 25 лет лишения свободы. Ранее за сексуальное насилие над детьми и несовершеннолетними было предусмотрено тюремное заключение сроком от 7 до 20 лет. Депутаты Нижней палаты парламента от комментариев на эту тему отказались. Требования ужесточить наказание за сексуальное насилие, в том числе в отношении детей, звучали в Таджикистане давно. Последний раз гражданские активисты заявили о необходимости ужесточения наказания насильникам и педофилам после убийства 8-летней Руфейды Инаятовой. Зверское убийство Руфейды произошло 4 июля прошлого года в поселке Новобод района Рудаки. На следующий день правоохранительные органы нашли расчлененное тело девочки. Преступление совершил 30-летний Рахматулло Гадоев, который в октябре был приговорен к пожизненному заключению. В четверг на саммите в Брюсселе 27 европейских стран утвердили предоставление Украине, а также Молдове статуса страны-кандидата на вступление в ЕС. Это было самое быстрое подобное решение в истории Евросоюза. Еврокомиссия одобрила ее заявки еще на прошлой неделе. Украина подала заявку о немедленном вступлении в ЕС в феврале, спустя несколько дней после начала российского вторжения на ее территорию. С тех пор процесс развивался с рекордной скоростью. Президент Владимир Зеленский прокомментировал получение Украины статуса кандидата в члены Евросоюза в коротком видеообращении. «Эта победа мы ждали 120 дней и 30 лет», сказал украинский президент. В Твиттере он назвал предоставление Украине кандидатства уникальным моментом в отношении Украины и ЕС. На прошлой неделе в Киеве мы взяли на себя обязательство работать над предоставлением Украине статуса кандидата в члены ЕС, и мы сделали это, заявил в свою очередь президент Франции Эммануэль Макрон. Сегодня мы открываем новый этап для Украины, для Молдовы, для Европы. Это историческое событие. А верховный представитель ЕС по иностранным делам и политике безопасности Жозеп Боррелл подчеркнул, что народ Украины принадлежит к европейской семье. Будущее Украины с Евросоюзом. Генеральный секретарь ООН Антонио Гутерреш призвал мировое сообщество помочь Афганистану справиться с последствиями землетрясения. Об этом говорится в распространенном заявлении главы ООН, передает ТАСС. «Мы рассчитываем на международное сообщество, чтобы помочь сотням семей, пострадавших от этого стихийного бедствия. Пришло время проявить солидарность», отметил Гутерреш. Он также добавил, что сотрудники ООН на месте оценивают ситуацию и предоставляют нуждающимся срочную помощь. Также Генсек ООН выразил семьям погибшим глубокое соболезнование.